У нас солнышко. Бэби даже смотреть не может, щурится. Какая у нее красивая сегодня пальмочка. Это, кстати, завязала Ксюша. Я вчера, пока ужин готовила, она ее причесала и завязала ей вот такую вот красивую пальмочку. Даже у меня такая не получается. Молодец, Ксюша. Чистая, блестящая. Боже мой, какая красотка. Чё, глазки не смотрят, да? Глазки не смотрят на солнышко. Ой, как хорошо, да? Как хорошо на солнышке.